Первым мы встречаемся, придя на белый свет. Так это наша мамочка, ее милее нет. Вся жизнь вокруг ее вращается, весь мир ее обогрет, весь век она старается нас уберечь от бед. Она опора в доме, хлопочет каждый час, и никого нет, кроме кто так любил бы нас. Так счастья побольше, и жизни лет подольше, и радости его дел, и меньше грустных дел.